Ветер и сильный дождь прогнозируют синоптики. В Казахстане штормовая погода ожидается в 3 регионах страны. Грозу сегодня обещают в некоторых районах Кызылординской области, однако на большей ее части сохраняется пожарная опасность. На севере, западе, в горных районах Туркестанской области дождь. Ветрено. В субботу, по данным Казгидромета, будет в Актюбинской области. Порывы до 20 метров в секунду. В столице без осадков, столбики термометров поднимутся до 29 градусов.